Здравствуйте! Рада вас приветствовать на своем канале Вера Таро. Спасибо, что заходите, смотрите видео, ставите лайки. Спасибо вам огромное за обратную связь, за поддержку моего канала, да, за добрые слова теплые. Итак, настраиваемся на себя, девица красавица, полное имя, дата рождения, обязательно себя хвалим, да, все в позитивном ключе. Какая вы умница. Так, и будем смотреть такую тему. Гремит, стучит, на пороге стоит. События, люди, моменты счастливые или любые разные. Что сейчас вот-вот уже гремит? Да, гремит, стучит. То есть уже информация об этом возле вас слышно. То есть можно ее считать из пространства. Думайте о себе. Сейчас будем искать. Мужчина вышел. Первый, если вы мужчина, то, наверное, да. Сегодня пришел мужчина. Гремит, стучит, на пороге стоит у мужчины. Мужчина вышел у нас пентакливый. Женатый мужчина, да. Мужчина может быть земного знака зодиака, но не обязательно. И не обязательно женатый. Это мужчина может быть, который все время за рулем, да. И он вот все время держит вот это вот. Ух ты. Давайте посмотрим, что там. Дом у него, да. В доме. Так. Ну, это я хоть приготовила смотреть события, да, которые на пороге у этого мужчины. Мы видим, что у мужчины может быть бизнес, да, может быть это его рулит он, да, рулит не обязательно автомобиль, это может быть бизнес, а это есть верный друг, соратник, подчиненный, но он ведомый, да, вот этот человек, он им не руководит. Он, знаете, как телохранитель у него, да, может быть, действительно есть телохранитель у этого человека, личный водитель и так далее. Тут пришел к нам человек седой, смотрите, с бородой, да, это говорит не о том, что он старый, хотя, может быть, он и в возрасте, да, мужчина такого вот преклонного возраста, нам может говорить о том, что он умный, мудрый, не по годам, да, то есть вот он, знаете, как 7 жизней прожил. Склепка такая есть, житейская, да, жилка такая есть у него. Из ничего чего может сделать. Золотые руки могут быть. Знаете, как мужчина, который, знаете, это как вот высшее образование можно не иметь, а иметь вот такую вот склепку именно, да. Ну, тут мы видим светило мужчина, приносящий что? Радость, семья, счастье. Что вот у него? Он какую-то такую информацию носит на себе. Да, он, смотрите, с кем-то вместе проходит сейчас, да никуда он не проходит, он едет. Он едет, у него с собой вещи, передвигается дорога, вещи, может быть, сам едет, за рулем едет. Я вот тут вижу, и это каникулы, праздничные выходные дни, отпуск. Да. Мужчина сейчас не работает, отдыхает и куда-то стремится, едет. Едет не один, либо едет домой к родным, да, но он тут заработал, он тут работал много, работал, устал. Работал мужчина, смотрите, он может исполнять долг, да, он может быть юристом, военным, силовиком любым, может быть на службе на любой, доктор и так далее, да, ну вот полные коробочки везет домой, да, либо вот на отпуск, в отпуск едет куда-то отдыхать. Мы пока не видим, но мы сейчас увидим. Вот это вот вместе едет с ним рядом, кто это, интересно, да, вот смотрите, как близко к нему находится, но мужчина, вы знаете, ну, этому человеку точно доверяет на все 100, и этот человек тоже, вот они вот друзья такие, знаете, вот прям чувство плеча очень есть. Ну, давайте посмотрим, гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Это он на пороге стоит, да, или у него какие события? Давайте посмотрим. Первое событие – это, да, мужчина освободился, да, откуда он едет, там сидел под замком. То есть он находился под замок, может быть, не только прямого значения, но и метафорического. То есть был ограничен законом, ограничен определенным договором, контрактом и так далее. Что сейчас? Да, мужчина... Отпуск, вы видите, да? Мужчина к этому отпуску не считал. Наконец-то сейчас у него настанет период, он эту информацию на себе уже носит, потому что он уже собирается, да? Это, знаете, это как заправить машину, видите? Влить туда бензина, полный бак и стартануть. Да, куда ты стартуешь? Колесо, да, мужчина 100% будет ехать. Да, там, где долгое время находился в связке с другими людьми. По работе император, мужчина ваш важный человек, непростой человек, будет двигаться. Он и либо старше вас, либо, знаете как,
ну, занимает определенно, важнее, психологически сильнее вас, важнее вас, да, роль такую в жизни играет. Держит он еще, вы видите, на поле, да, у него король такой, вот знаете, да, по правосудию далеко был от вас, но вы его звезда, стремится к вам. И внезапно, он хочет это сделать внезапно. Знаете, как будто застать вас врасплох, появиться в ваших обстоятельствах тогда, когда вы не ждете. Это вечернее время, как вы видите, да, когда не работают люди, когда люди отдыхают, вот уже приняли ванну, душ или лежат, например, отдыхают, да, в расслабленном состоянии. Мужчина возвращается, дорога у него домой, да, это родной дом. Вот первое событие у этого мужчины – это возвращение домой. Очень трепетное событие, вызывающее у него вот такие чувства, да, приятные в душе, он об этом, ему приятно думать, прям, знаете, с такой с теплотой душевной об этом представляет, как он вкусно покушает, как вот стол, как все сидят, разговаривают, да, вот есть такое у него. Так, давайте посмотрим далее, что карты покажут. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Что у этого мужчины? Ну, мы теперь уже поняли, что это он порог будет переступать, да. Главное событие – это он, порог переступает он. И здесь сообщение. Сообщение у этого мужчины будет какого характера? Бумагу человек получит письменно, либо в устной форме, приказ, да, или что вот он ждет, сейчас посмотрим. Но ждет прям вот очень... Это все через телефон, через госуслуги, понимаете, да, сейчас не все именно в бумажном виде, но тем не менее. Давайте посмотрим о конце. Да, он ждет приказа. Смотрите, как он скучает по дому. Он уже считает не то, что дни, да, часы уже считает до конца. Да, вот она бумага с печатью. Он ее ожидает. Ни о чем больше думать не может, как только об этом. Это, знаете, как подарок ему, да, как вот к Новому году. Это очень дорого для него. Он, кстати, получил большие деньги за свою работу. Работал, посмотрите, сколько он суетился, сколько он... Но он это делал ради денег, честно сказать. Тут прям вот видно, что мужчина стремился собрать большую, заработать большую сумму денег. Для чего? Обновить уже давно хотел. Что хотел обновить? Так, 4 кубков. Что-то для семьи. Смотрите, вы в этом задействованы, королева мечей, и целая семья. Что ты хотел? На что-то новое тут копил, собирал. Да, это для всех, для членов. Все будут радоваться. Это будет... Ну что, либо он тут на свадьбу собирал, да, либо он тут собирал на что? Для всей семьи радость какая-то, да? Что это? Мир, кольцо, да, тут на свадьбу собирал. Он тут, знаете, на эти деньги, он вот прям, если вы с ним не женаты, то вот смотрите, он тут собирал деньги, будет делать предложение. Кольцо, свадьбы, много людей, да, вот такое есть дело. Ой, приятные какие слова. И 9 пентаклей. Это все дорого, это все много денег стоит, но мужчина заработал. Но дорога у него, да, все-таки гремит, стучит, он заработал деньги, едет домой. Так, следующее событие, ждет приказа, но бумагу это уже, бумага, считай, у него в кармане, да. То есть не надо долго ждать, уже практически у него в кармане эта бумага. Далее давайте посмотрим, какое еще событие у него. Гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает, порог переступает. Потерять. Что потерять? Это что за бедность, нищета? Что потерять? Что потерял человек, да? Смотрите, может быть, он потерял покой, может, он потерял здоровье, он потерял нервное истощение у человека, да? Вы видите, какой тут не бездомный прям, да? Вот это что такое? Что за нехватка, дефицит чего у человека? Давайте посмотрим. 2 пентаклей, 8 жезлов и королева жезлов. Что у него гремит, стучит? Какое событие? Ему тяжело без энергии, без женщины, которая являлась ему подпиткой, которая являлась ему источником. Посмотрите, почему нету между вами... Нету, а вот, знаете, это вот гремит, стучит, на пороге стоит, а здесь отсутствие, да, отсутствие общения, отсутствие
о поддержке, вашей энергии. Это про что здесь говорится? То все вместе, а то один, да? Иерофант. Ну вот все, смотрите, теперь понятно. Думаю, как так? Он говорит про будущее, а он сейчас уже испытывает это. Да, мужчина потерял здоровье, психологическое прежде всего, где он там работал, там не очень хорошая была атмосфера. Мужчине будет требоваться доктор и поддержка женщины. Женщина будет вкладывать свою энергию, суетиться, много ходить. У него на пороге поддержка женщины, потому что мужчина, а женщина полна энергии, а женщина такая, знаете, боевая, да, очень много энергии может дать. Физически прям поддержка нужна, ему ходить трудно, да. Здесь будете помогать мужчине. Иерофант – это доктор, да. Мужчине нужна психологическая прежде всего поддержка, и плюс еще и физическая, да, тело пострадало, да. Здесь мужчина... Ему нужно релакс, да, полный. Он, знаете, как нужно абстрагироваться от того места, где он был полностью. Да, ему нужно поддерживать его. И, вы знаете, вот это как вот культурно вывести из запоя, да, вот, чтобы у него психика не пострадала и физика, да, вот здесь его надо вывести из того состояния, в котором он сейчас находится. Он слегка не адаптирован к этой жизни. Да, уж откуда он там у вас едет, не знаю, с каких мест таких, да, боевых, кстати, может быть, да, с не так далеких заключений, может быть, едет, вообще он где-то жил, знаете, там за полярным где-то, где вообще нету людей, да, ему сейчас надо будет к этой жизни приспосабливаться, адаптироваться. У каждого свое. Какой тут Крузенштерн у вас. Ну, давайте посмотрим. Да, ему нужна врачебная помощь прежде всего, но и ваша энергия. Очень. Тут я не знаю, что вы будете, отвары какие-то делать, да, успокоительные ванны. Вот тут прям вот есть такое, что вам трепетно очень к нему надо относиться. Да, здесь ни в коем случае. Все только по шерстке, все только по... Вот спасибо, что живой, спасибо, что ты рядом здесь, да, вот все мы вместе. Вот как бы нужна такая психологическая поддержка будет человеку, но и физическая тоже. Так, ну давайте посмотрим в рамках этого совет вам. Совет. Вот 3 таких события, но это все связано с одним событием, да, ярким, эмоционально, приятным. Слава Богу, все хорошо, слава Богу, человека все закончилось, да, и все закончилось для него благополучно, максимально, насколько это возможно. Так, и давайте совет вам посмотрим, что карты хотят вам сказать. Дьявол. Да, вы знаете, по дьяволу мужчина, ну вот я говорю, не совсем будет, может быть, в агрессию впадать, да. Ну вот есть у него не совсем, да, там, где он был в не очень хороших условиях, очень долго один или очень долго вот без благополучия, да, без туза пентаклей. И сейчас ему привыкать к нашей жизни, да, вот к сытой. Это даже, как вот я говорю, культурно выйти из запоя или культурно выйти из какой-то голодовки, да, надо по маленькому кусочку, шаг за шагом, степ-бай-степ. Вот вы должны об этом помнить, вы должны помочь этому человеку, ну, должны, это, там вы решаете, должны вы или нет, но суть в том, что ему нужна помощь, потому что человеку сейчас надо будет перекладывать вот мозг на другие рельсы, да, вот возвращать его к жизни, так скажем. Уж откуда он там у вас возвращается, смотрите. Давайте на этих картах посмотрим, что вам тут нужно обратить внимание, что в раскладе, может быть, пропустили, не заметили или слегка затронули. Да, мужчина очень оторван от нашей жизни. Мужчина, с какой он, вот у вас откуда он едет, да, он прямо забыл даже, как тут вот работать, жить и так далее. Да, ему надо будет привыкать к людям, к обстановке. Да. Я не знаю, может, он едет из какой-то страны другой, и здесь законы. Ну, тогда эта психологическая помощь нужна, потому что он, ну, вообще домой возвращается. Ну, смотрите сами, да, потом, если что, напишите. Да, человек, вы видите, да, ему было трудно, ему нужна помощь. Здесь вроде бы он самурай такой весь, да, а на самом деле он сейчас будет как вот эта уточка, которого надо поддерживать, да, постоянно, видите, очаги, вот что вот это за очаги? Мужчина долгое время был. Да, ему нужна обязательно поддержка. Один был. Один или не было близкого, да, вот. Да, у него прям, смотрите, какая в голове
как плохо все, да. Вот человеку очень нужна помощь, да. Вот это самый главный акцент, что человеку надо адаптироваться к жизни здесь, куда он приезжает к вам. Давайте еще посмотрим, на что карты обратят внимание и совет от Вселенной. Какой у вас интересный, да, мужчина? Да, у него два мира. Он стремится сейчас из того мира в ваш мир. Да, ему придется, вы знаете, что мужчине придется вот быть эквилибристом, да, вот сохранять баланс. То есть мужчина боится даже, да, он в эту жизнь давно тут не был, или, ну, вы видите, да, он как маленький ребенок должен, да, широко расправив крылья, широко расправив руки, чтобы не упасть. Ему придется маневрировать, ему придется приспосабливаться. Вот вы сами видите, из одного мира в другой попадает человек. Не так просто, да? Так, и давайте голос Вселенной. Совет вам, этому мужчине, в рамках всего услышанного, увиденного, что здесь Вселенная скажет. Да, Вера, тебе хватит, чтобы добиться задуманного. Хватит сил. То есть этому мужчине и вам нужно будет постараться, да? Оставить сомнения, открой свое сердце для любви. Да, тут, видите, ему помогать и быть вот с ним рядом, в унисон, вместе, в одном направлении смотреть. Пробуждение, почувствуй пробуждение, мощной энергии внутри себя. Да, нужна будет энергия ваша ему, у него своей энергии нет. Вы видели, да, человек как-то вот не ахти приедет в состоянии физическом и психологическом. Начало серьезных перемен, слушай свою интуицию. Да, сердце тебе подскажет. Сейчас будет перемены кардинальные. Человек будет менять жизнь, на новые рельсы вставать, да. И вот ему нужно тут обязательно одного не оставить. Вот такой получился расклад. Пишите, принимаю, благодарю, кто узнал своего мужчину. Да, вот такие события у него на пороге, у вас получилось на пороге, у вас у двоих на пороге, да, он сам на пороге и уже гремит, стучит. Пусть весь негатив, который тут прозвучал, а у него есть много этого негатива, пусть он весь сгорит, от него все это отвалится, да, как все там красно прям, да, в его жизни, в вашей жизни проиграется все наилучшим образом для вас и вокруг вас. Может быть, и даже заметите, у него, знаете, прибавится седина, да, не от хорошей жизни, кстати. Стресс какой-то у человека был. Ему нужна обязательно поддержка. Спасибо за внимание, увидимся в следующем раскладе.